Танцы, всех приветствую. Это экстренное незапланированное включение, потому что я, как видите по сумке, ща погонцую, так сказать, к своим хорошим, сначала по делам в центр, а потом погонцую, к своим знакомым дядькам, которые открыли, скажем так, заведение увеселительное, чтобы проводить там досуг высокого качества, активный отдых на природе. Все такое, поеду поснимаю для вас чисто. Ну и для них они просили, то, что запускаемся, надо информационную поддержку оказать. А я с этими мужиками с детства хожу в поход. Вот, и им нужна, реклама туда-сюда. Фирма Вольный ветер, Новатур. Все, мы гонцы. Полар, Аркадий бы обиделся, если не сказал Полар, да, рюкзачки, все такое. Вот я съехал мимо, вижу такую рекламу Тинькофф. Вот. И что-то вспомнил, задумался там про Немаги, респект. Вот. И мне не нравится Тинькофф банк, мне не нравится, что он наехал так на Немаги. И это вообще некрасиво, низко было, вот. И поэтому, вот я тут говорю про Тинькофф банк, но никакой рекламы Тинькову банку, как сказать, дисреспект, не пользуйтесь Тиньковым банком, если меня респектуете, Вот так вот. Продолжаем разговор. Всех вновь приветствую. Смотрите, мы находимся вот здесь. И я хочу вам показать паб Скотланд-Ярд. Я вот все мимо хожу, никак не зайду. Но выглядит заманчиво. И там видите, Петровка 38, а здесь паб Скотланд-Ярд. Это забавно, по-моему. Вот такие дела. Ладно, сейчас все, двигаемся в Дзержинск. К Виктору. Ура! Вольный ветер в паруса нам. Товарищи, вот снимаю специально для вас, как доезжать сам МКАД. Вот мы сейчас по внутреннему МКАДу едем. Дальше видео я, скорее всего, там ускорю, что-нибудь, музычку поставлю, чтобы было понятно, как ехать. Вот. Так что смотрите. Я в роли видеорегистратора. Поверните направо. Горит на стыке ветров, границы 7 холмов. Мое небо дождем опрокинули в ночь тени 5 углов. Сколько троп и дорог для меня заплелись в одну. Я иду по своей земле к небу, которым живу. Снова в ночь летят дороги, день просвет менять. Камучья, а мне досталась трасса Е-95. А только в 2 городах я дома, пока я гость. Только там, где Нева становится морем, я вижу Крымский мост. В полдень сквозь звон колоколен, будто бы в 2 шагах гром Петропавловской пушки я слышу на покровах. Снова в ночь летят дороги, день просвет менять. Камучья, а мне досталась трасса Е-95. До звезд мосты. Я уверен, что когда-нибудь я стану лучом звезды. Ну а пока там, где вечер туман ставит на дальний свет, я лечу по своей земле дорогой, которой нет. Снова в ночь летят дороги, день просвет менять. Камучья, а мне досталась трасса
Е95. В общем, наш машина, но где-то там съел. В общем, в реальном выражении, без перемотки, 6 минут длится запись, соответственно, один кадр надо 6 минут доехать. Сейчас здесь будет наделать. Мы просто сами едем первый раз, как бы, ну вот к водоему, по идее, вон водоем на карте. Там, да, водные процедуры нам предстоят. Ту сумму, когда был день рождения, так и не доехал, я пытался туда доехать. Была не судьба, ну вот теперь мы доехали. Так. Да, адрес Угрешская улица, дом 19. Вот слева вот, а что вот там есть? Угрешская улица, дом 19. Ну, по крайней мере, тот адрес, который Виктор вот сказал забить в навигатор. А далее уже будем смотреть. 100 метров. Будем смотреть сейчас. Да, вот, видимо, вот здесь начало, я так понимаю. Вот там сверху какая-то, смотри, канитель. Короче, сейчас будем разбираться. Что еще Вот, Угрешская, 19. Да все, в принципе, паркуем паузу. Итак, товарищи, наши приключения продолжаются. Матушка убывает, а мы прибываем. Дядя Витя сказал, что необходимо миновать карьер слева. Так что, видите, вы еще не прибудете, а ваши карьерные... Короче, ваши приключения уже начнутся. Вон водоем, вон красота уже начинается. Всякая всячина. Всякая знакомая до боли всячина. Пойти карьер слева. Что это значило? Ладно, сейчас разберемся. Я предлагаю идти по тропинке. Здесь слишком резкий спуск. Я своей ногой боюсь навернуться. Хотя не факт, что здесь лучше. И здесь вон тросики. Разнообразные тросики. Я так понимаю, это для лыжников тросики. О, рампа. Всякая всячина. Пожалуй, я туда. Опаньки. Нифига себе, какая там канитель. Нифига себе, какая там канитель. О, весла. Я вижу, там кто-то машет веслами. Мне туда. Я давно не махал веслами. Блин, вот рампа есть, а у меня нога вот, да. Что делать? Ну так вот. Прибываете сюда, значит. Инструкция к увеселению, пацаны. Приготовили котлету бабла заранее, для того, чтобы не обламываться. Да, дядя Витя. Вообще, кстати, дядя Витя нормальный, как сказать, дядька в плане практичности и ума-разума. То есть соотношение цены и качества вас ждет в любом случае приятное. Я, хотя их еще даже не знаю сам, но я в этом уверен. Вот. Но котлету готовьте нормальную, все равно, чтобы вообще не обламываться. Но поверьте мне, это как бы... Это если захотите жрануть, а так особо... Это, я думаю, позволить себе может каждый среднестатистический россиянин. Такой досуг. Паркур уже начинается. Ядрицкая сила. Мне с моей ногой только вот здесь паркурить. Ащ. А, да, на ютубе же не знают, наверное, я в футбол поиграл удачно. На Гешен, да. Связки. Уже неделю хожу с палочкой. Но это бог с ним. Так вот. Нога. Да, если бы не это, я бы сейчас на рампе вам показал пару трикосов. Как это делается. Вон всякие штуки. Блин. Тут что-то слишком классно, народ. Ну-ка, паузу. Народец. Я вот о чем хочу сказать. Вот видите, это рампа. Для экстремальных видов спорта. Как видите, там катаются нынче пиздюки. И... А вон сзади мужик, кстати, грушу бьет. Вот это здравая тема. Как раз связано с тем, о чем я хочу сказать. Вот в мое время, вот видно, он понт сделал. Вот по мне этот понт вообще не понт ни разу. В мое время были модные BMX и реальное мясо, когда ты падаешь, типа там такое все, переломы.
А сейчас дети, как сказать, ну, типа, вот это экстрим, короче. Как вообще с самокатом можно упасть? Я когда на BMX недавно на рампу приехал и попрыгал, и упал, и ко мне такие подбежали, типа, как ты жив, А я такой, даже ни одного открытого перелома, чё вы кипишуете. В общем, да, безопасность и полумеры — наше проклятие, пацаны. Такие дела. Народец. Я вот в персонализированной раздевалочке. Тут уже кто-то вещички. Ну, вот так вот, просто бытовочка, считай. Раз зашел, перделся. Сейчас буду именно заниматься пердением. Вот. И прыгну в каяк, покажу вам, как это делается. Главное, трубу не замочить. Сейчас надо все на комп скинуть, а то мало ли. Итак, после перевоплощения скинули видосики на ноутбук на случай затопления трубы. Прикинули шлепочки. Шлепочек не было, взял тапочки. Ну, вернее, Жинка меня собрала. Если бы не жена меня собирала, пацаны, вы же понимаете, что вот этого баула бы не было. Здесь полотенечко было бы и футболка, там, ну, может, труселя с носками. По настроению. Ну, это если на месяц, конечно. Вот. Так, сейчас проконсультируемся с дядей Витей. По идее, мне сейчас дадут каяк, я чуть как отнусь. Вот. Хотел производство поснимать, но он говорит, типа, у нас не тот формат. Короче, его интересует именно то, чтобы я осветил вот это. Что делать? Каяк? Давай каяк на плечо. Ну, конечно, а что я приехал-то? Дядь, тебя ведь не снимать? Звездой ютуба не надо быть, правильно? А то будут приставать тебе на улице. Его снимать? Да ладно, не, никого не снимаю, все. Я тебя понял, все, сейчас. Ждите. Зацените, народ, там вот люди играют, короче, в конопол, кажется, правильно говорить. Я дядя Витя спросил, какой конопол, он же нелегален. Он говорит, да не, это игра такая, вот они в нее играют, у них номера, видите, на этих. Мячик, что-то весла. Надо будет порубиться, научиться на самом деле. Я не знаю, что такое конопол, но название мне понравилось. Вот, народ лупится в конопол, короче. А кто-то тихо наслаждается природой наедине с собой. И времени вагон, пацаны, вон говорят. Баунч. Вообще прикольно, надо будет порубиться как-нибудь. Мне нравится. Мне нравится. Баунч. Не, по кайфу, да? Смотрите. Интересненько. Весьма. Я бы поиграл. Надо будет ушиться. Вот. Итак, вот мне выделили каяк. Видите, вот такая конструкция. Объясняю принцип ее действия. Сзади, как видите, руль, тросик и просто педальки вот здесь вот, оп. Ну и, соответственно, маневрируем, веслом работаем, табаним, откидываем, там все, что надо, делаем, наваливаем, словом. Ну, что, давайте посмотрим, как я в деле. Я давно этого ничего не делал. Посмотрим, что из этого выйдет. Уважаемые спартанцы, я приближаюсь к старту. Я в весле, я в седле. Я в полной боеготовности. Дядя Витя смотрит на меня как на смертника. Или на летчика-испытателя. Короче, мы двигаем помалеху. Не знаю, как снимать. А, знаю, как снимать. Оп. Нормально. Приноровился. Все, дядя Витя, давай с Богом. Тапки я оставил, чтобы вернуться. Больше было, как сказать, стимула. Так, подожди, вот она. Вообще надо поменять весло, расположение повернуть. Под левую, под правую делается. Между прочим, вот заметьте, кто не знал. Видите, с этой стороны весло вот так, а с этой вот так. То есть оно крест-накрест идет. То есть если смотреть с того угла, это будет плюс. Я хочу повернуть, но у меня... О, получается. Другое дело. И вот наши эти кильисты, каннибалисты. Каннибалы, короче. Я абсолютно отвык. Маневрирую так себе. Педалями вообще не пользуюсь. Я на каяке. Сейчас рискую уронить телефон в воду. Гребу зато одной рукой. Я, видели, в тачке могу одной рукой. И в принципе на каяке я тоже могу одной рукой. Я как бы вообще всеядный. Вот. Так что, кто захочет от меня по воде уйти, ну, вынужден вас разочаровать, ребятушки. Ничего у вас, походу, не получится.
Красота, да и только. Дядя Витя говорит, скоро будет тут пирс. Вся красота. Как бы. Обалденно. Ладно, я в свое удовольствие покатаюсь, короче, подождите, а потом, может, что-нибудь дополню. Разомнусь. Уважаемые спартанцы, как водится по жизни, меня притянуло в мутные места. Я хочу вас ознакомить с современным творчеством города Дзержинска. Вот, видите, граффити. Это хулиганы, когда всякие на заборах нарисуют свою канитель. Вообще никудышную. Отвратительное зрелище. Посмотрите. Только посмотрите на это. Сейчас я вам все покажу. Я вам все покажу. О, эхо такое прикольное. Ну-ка, раз-два, раз-два. Держим коленочками телефон. И погнали. Раз-два, раз-два. О, вот это ничего. Ой. Ну-ка, зацените. Вот это. Вот, собственно, и все. Чего, возвращаемся. Ебой. По кайфу. Вот честно, вот приедьте, зацените. Дядя Витя сказал, первый час 400 рублей, потом еще дешевле, что ли, вообще аренда. Короче, вы потянете спокойно, вообще изи. И рядом есть заведения всякие, вон, и покушать, попить. Короче, приезжайте, иначе я вам устрою, короче. Я тебя найду, если ты не приехал. Помни, я тебя найду. Ага. Ой, снил? Вот. Такие дела, короче. Че, погонцали, что ли? Далее. Зацените, что творит окаянный. Видно хоть нет, бля. Сейчас. Где он там? Я вот в камеру ничего не вижу. Но там, короче, тип, вон прыгает на всякой канители. Сейчас приблизимся. Он на этой. На траншее, которая, короче... Вон, видите? Ага. Псих этакий. Сейчас приблизимся. Оцените, что эти делают. Видите, как всегда. Женщина, короче, бьет в бубен, а мужики гребут. Прикиньте. Ничего нового, да? Так. Ага. Так, ну мы где, окаянный-то все, что ли? Ехать туда нет? Ладно. Ни черта не видно. Вот он там разворачивается. Уи! И погнал, прикиньте. Круто, да? Вон прыг-скок. Надеюсь, было видно. Короче, по кайфу здесь, я вам скажу. Вот я сижу в шортиках такой. И мне по кайфу. Ну-ка, сейчас снимем, сейчас еще. Ну, я вам скажу, красиво жить не запретишь. За 4 соточки вполне. Потянем. Вольный ветер. Это фирма. Хотел интервью взять у дяди Вити, тоже в интернет не хочет. Ой, сейчас у меня пас будет, смотрите. Все, телефон вырубается. Отбой. Так. Раздаю Wi-Fi. Станция проспект 19-го. Всех приветствую. Я вот, да, это доказательство того, что я упертый баран в студию. Вань, откуда ты их припер? Из Беларуси? А чьи рога? Лосиные. Неправильно, мои. Лосиные? То есть я еще и лось. Что я хотел сказать? Реклама мята. Мята. Ага. Все, тут калики курите. Все такое. Связи. Итак, пацики. Вот я дома прибыл во Свояси. Дома просто космос. Вот. И что? Короче, вот такая вот движуха. Мне лично понравилось. Вам, надеюсь, смотреть тоже понравилось. Все это очень круто. Там в субботу будет мероприятие, я тоже там буду. Короче, я там буду появляться, мне там нравится. Дядя Витя свой дядька, вот мы с ним в поход скоро уходим. Ну вот перед этим, как сказать, решили вот эту движуху замутить. Поднять, так сказать, это дело. Вот.
Посему помогите нам, поддержите ровную движуху, молодежь, активный спорт, новые интересные увлечения, все это двигаем в массы активно. Вот. Постим, перепостим, вся херня. Так что милости просиму, так сказать. А с вами я за сим прощаюсь. И не знаю, когда мы увидимся с вами в следующий раз. Но все равно со всеми когда-нибудь увидимся. Всем удачи.